117 школьников в возрасте от 14 до 17 лет на разных отрезках пути присоединились к областной туристическо-краеведческой и научно-исследовательской эстафете по следам экспедиции Петра Чихачева, посвященной 300-летию Кузбасса. Березовские воспитанники творческого объединения «Школа безопасности» также приняли в ней участие. О непростом пути юных туристов и их наставников расскажем в нашем сюжете. С 28 июля по 1 августа 11 самых подготовленных юных туристов под руководством педагогов дополнительного образования совершили пятидневный поход длительностью более 64 километров от села Тараданово до села Каракан. По спортивной классификации пройденный маршрут характеризуется как маршрут второй степени сложности. Через поля, через лес, через овраги. Чихачев там шел 150 лет назад, когда еще многих поселений здесь и в помине не было. А мы шли именно по его следам. Вот в чем и была основная сложность маршрута. Зачастую не было не только интернета, но даже и сотовой связи. Даже нам, жителям Борзавской тайги, пришлось очень сильно поблудить. Мы натыкались и на буреломы, мы натыкались на болота непроходимые, мы натыкались на болотные ручьи, глубокие овраги. С водой очень большие трудности были, но, я говорю, как в пустыне практически мы шли, считали каждый литр. Большое спасибо водителям, которые, вот идешь по дороге, едут, и некоторые останавливались и делились водой. Причем даже были именно водители грузовиков, было такое, что сами останавливались. Не то, что мы им махали, а сами останавливались и спрашивали, есть ли вода. За 5 дней ребята познакомились со всеми трудностями туристической жизни. Шли под палящим солнцем, пробирались через болота, ручьи, овраги и сквозь густые заросли. Порой двигались в ночной темноте при свете фонариков. Все для того, чтобы передать эстафетный свиток командам, которые продолжали свой путь дальше от Каракана до села Терентьевское. Мы взяли эту эстафетную палочку в селе Тараданово. Взяли ее, и также нам вручили трекер для наблюдения за нами со спутника. То есть, так как маршрут все-таки сложный, не всегда он проходит по дорогам. По маршруту команды передают что-то вроде эстафетной палочки. Эстафетная палочка – это такой свиток в стиле древнерусского свитка, на котором каждая команда передает пожелания следующим. У нас садились аккумуляторы, пауэрбанки уходили один за другим. Нам приходилось идти. Если мы шли под палящим солнцем, естественно, сильно уставали, да, все было плохо, поэтому садились в тень, обедали, делали очень большой перерыв, дожидались вечера и выдвигались только тогда, потому что уже становилось легче идти. И шли до самой-самой темноты. То есть мы вставали на привал уже часов в 11, потому что нам надо было пройти как можно больше километров. Как и другие участники экспедиции, ребята опишут свое путешествие в походном дневнике. Данные войдут в сборник «Путешествие по следам экспедиции Восточный Алтай Петра Чихачева 1842 года», предпринятое в 2021 году.